Вновь танцует метель за окном, серебря кружевами. Ночь, спускаясь с небес, город кутает хмурую мглой. Я уже не могу больше жить без общения с вами. Что-то где-то внутри так внезапно и сильно зажгло. Что-то где-то заныло, приятно, забилось чуть-чуть, застучало, половодьем весенним, разлившись в груди вдали и вширь. Правы те, кто сказал, что конец – это чье-то начало, если встретились две половинки разбитой души. Так, наверное, кто-то решил, пролистав книгу судеб, что пора, и указ подписал. Явью станет пусть сон в череде незаметных, постылых, уставших и сереньких буден. Пусть два тлеющих сердца зажгутся, горя в унисон. Что у нас впереди? Я не знаю. Загадывать рано. Так он юн, неожиданно вспыхнувший нежный огонь. Я держу вас, сударыня, за руку. Это ли не странно? До чего же тепла и приятна мне ваша ладонь?